Смотрите, сегодня, значит, что у нас такое продолжается. Не то туман, не то это снег. Ну, хотя снег, блин, не такой плотный, по-моему. Но вот там уже домов тех не видно, которые за Спаром. Слушайте, у меня не выходит, блин, из головы все-таки этот совершот, который я вчера мерил. Я даже сегодня утром проснулся, блин, с переживаниями того, что я приду, когда я туда собирался прийти, ну, то есть послезавтра, по-моему, в четверг я собирался туда идти за ним, что я приду, и его уже не будет. И я давай переживать, короче, по этому вопросу. Думаю, может быть, сегодня, ну не сегодня, может быть, завтра сгонять за ним, пока он есть. А то, кстати, к празднику, блин, все разберут своим мужчинам. Блин. Короче, не знаю, что делать, блин, срываться с места. Ну, я же сработаю, конечно, сейчас. Я никуда не сорвусь, да и, наверное, даже я сегодня не буду горячку пороть. Ну, вот насчет завтра. Хотелось сходить в праздник, купить себе. Но, блин, видимо, или не получится, или подождать, или что. Ну, ладно. Будем думать. Что, мои дорогие, я только что из Пушкинского. Сегодня я решил отдохнуть от работы и поволонтерить. Тем более сегодня я написал в поддержку 1С. Они что-то затихли, хотя вчера я тоже с ними немного пособачился. Но сегодня с утра ответили, я там сделал то, что было непонятно. Короче, сделал то, что было нужно. Вот. А сегодня получился такой вылазка в город. Ну, блин, там такой мороз. Я даже не знаю, мне даже лень было идти в пятерочку. Буквально, не знаю, насколько, на метров 100, может быть, дальше. Ну, 200. Чем авоська. В итоге зашел по пути в авоську и домой пошел. Завтра, кстати, будет такой же морозный день. Может, даже чуть поморознее. Ну, я зайду завтра в хаус, который теперь Хэсэ, русскими буквами. Ну и посмотрю, дождется меня кафтан, который свитшот или нет. Делайте ставки. Кстати, за Пушкинский-то я рассказать еще хотел. Народищу, несмотря на то, что сегодня четверг, среда, середина недели, народу там как будто в субботу. Добавилось немного гостей из одной дружественной страны. Их вот тогда до этого я волонтерил там, ну, в начале, на январских, короче, праздниках, ну, в начале января. Было меньше. Ну, кстати, англоязычные были еще гости. И вполне возможно даже американцы, ну, не сказать прям британцы. Один прям был, прям с таким акцентом жестким говорил. Ну, я имею в виду с британским. Что, не знаю, мне британский трудно понимать. Иногда. Так вот. А нынче прям битком, я бы сказал. Еще, кстати, кто не знает, может быть, там сегодня, по крайней мере, какая-то была акция, последний сеанс. Ну, типа, вход, наверное, в 5 и в 6. 200 рублей всего билет. Ну, если вдруг, я не знаю, на сайте, наверное, надо посмотреть. Кому интересно. Короче, завтра большой день ждет. Мне еще завтра на активацию
Буду следующую по мощности проволоку вставлять и, ну, короче, да. Может быть, вот это, видите, тут чуть-чуть, так, как мне сказать-то? Еще вот так это делать проволока, переплетено, и ее, наверное, тоже поменяют. Ну, может, по резинкам что скажут, может, не носить буду. Следующий период или еще сильнее что-нибудь дадут. Не знаю. В общем, завтра посмотрим. Ну и, блин, как всегда, после активации будут 3 дня будет больно зубам есть. Но у меня там пюрешка еще яблочно-грушевая осталась. Буду ее жевать. Ну или что-нибудь такое мягкое. Такие дела. Доброе утро, дорогие. С праздником всех, кто отмечает. Ну, сегодня 23 февраля, как вы поняли. Слушайте, я вам забыл рассказать, что наконец-то мне доставили стикер от Тинькова по спецпредложению бесплатно. Вот. Ну, сам я, короче, сделаю отдельно распаковочку, и после того, как чуть-чуть его попробую, как им пользоваться, насколько оно работает, и обзорчик, короче. Все будет в одном видео, надеюсь, скоро это сделать. Вот, а история такая, что, значит, ну, предложили мне в приложении оформить это все дело. Я говорю, типа, ну, пишу, типа, давайте. Первая доставка не удалась. Приехал какой-то молодой, неопытный доставщик. Все сделал, активировал. А потом решил сравнить номера. Номера не совпадают. У меня в приложении один номер, а на самом стикере, ну, это типа мини-карточка получается, грубо говоря. Другой номер. Ну, в итоге, говорит, типа, заблокируйте, перевыпустите. Мы с ним я заблокировал, нажал на кнопку и нажали на кнопку перевыпустить. Естественно, он стикер перевыпустить не предлагает, предложил там, ну, другую, типа, я говорю, что, типа, и дизайн можно выбрать. Ну, конечно, меня смутило, что там карточка другая даже нарисована. Мы, короче, все выбрали, в итоге, естественно, это, блин, совсем не стикер был. Через чат, короче, мне пришлось с ними там повоевать тоже. Потому что первый раз в чате я написал, значит, вот такая история, они мне его перевыпустили. Но, блин, списались деньги за это. Я типа, что? Давай в чате им писать. В чате не отвечали что-то долго, я им давай звонить. Все сделали нормально, наконец-то, блин. Деньги вернули. И вот буквально позавчера, да, во вторник, привезли. Ну, остается, короче, его приспособить и попользоваться и сделать обзорчик. От МТС тоже попал я в 50 тысяч первых, которым это сделают бесплатно. Тоже, короче, получу, сделаю обзорчик. Но я думаю, получу я это уже теперь, когда вернусь. Потому что там вряд ли они доедут так скоро за этот месяц, пока меня не будет в городе. Ну, здесь, в смысле, в Москве. А до Краснодарского края вряд ли это дойдет тоже в первую очередь, поэтому, скорее всего, сначала это все в Москве появится и так далее. Вот, такие дела. Но чем, кстати, отличается МТСовский, это тем, что это типа как такой кошелек, куда можно 5 карт прикрепить целых от разных банков, и даже не обязательно МТС. И да, и для того, чтобы получать платежный стикер от МТС, не нужно быть ни клиентом банка, ни клиентом оператора, собственно говоря. В этом плане интересно они, конечно, придумали, отличились от остальных. Ну, посмотрим, как оно будет работать. А сейчас я собираюсь уже выбегать буквально к ортодонту, но по пути зайду в Коламбус, в хаус. Надеюсь, ждет меня. Ну, нет, так не судьба, как говорится. Будет что-нибудь когда-нибудь другое, наверное. Так, ребятушки, я на месте сейчас зайду, посмотрю.
Так, вот они и есть. Пытаюсь еще голосом забить музыку. Теперь не могу определиться, М-ка или Л-ка. Так, мои дорогие, солнечный Цветной бульвар. Или Цветной бульвар, залитый солнцем. Никулин. Так, ну а я бегу. Счастливый, что кофта меня дождалась. Картадонту. Ребятушки, привет. Я сейчас поехал в МВидео за щеткой зубной, которая полегче будет. Электрическая, в смысле. За рилмишной как раз. Надеюсь, успешно будет. Там написано у них по наличию мало. Но мало, это еще не последний экземпляр, я надеюсь. Потому что витринный образец не хотелось бы брать. У нас на сегодня оранжевый уровень по ветру. Но снег идет, как вы видите, если видите. Но уже не минус 20, а минус 4 всего лишь. Поэтому должно быть полегче. Я сейчас попробую воспользоваться окольным маршрутом. На 2 автобусах доехать до Домодедовской. Надеюсь, это не займет год. В принципе, кстати, выходной, народу в городе нет почти. Ну, в смысле, все поразъехались и ехать особо никому не надо никуда. Дороги относительно свободные. Относительно пятницы обычной. Добрый вечер, ребятушки. В общем, я сегодня съездил, как уже говорил, за зубной щеткой Realme в видео. И сейчас я туда съездил второй раз, потому что она просто не включалась. Но это, видимо, еще та партия прошлогодняя, может быть. Ну, аккумуляторы, конечно, за это время уже в негодность пришли. Ну, вторую, которую мне выдали вместо той, тоже она не включается сразу из коробки. Но, по крайней мере, при подключении к USB уже мигает по-другому. Ну, типа, вроде как заряжается. Сейчас домой приду, проверю. Сейчас зашел в пятерку еще. Еды купил на вечер, на сегодня и на завтра до вечера. И завтра вечером уже в аэропорт надо ехать в 7. А у нас метель. Мелкий такой снег. Ну, хоть ветер не такой, как был с утра. Доброе утро, мои дорогие. Что-то я не понял нифига. Праздничный, выходной автобус межрайонный наш, вот в сторону Пражской, битком был. Куда все поехали, блин, с утра пораньше. Привет, мои дорогие. Вы будете за меня рады. Опять, блин, что-то я как-то пропустил момент, чтобы как-то более или менее адекватно заранее собраться. Буквально за 5 минут сейчас до выхода на автобус, чтобы успеть на электричку. Накидал каких-то еще вещей, но основное я собрал. Хотел камеру взять, ну, в смысле, фотоаппарат в этот раз, чтобы еще с какими-то плодами приехать оттуда. Не подготовился заранее. Не взял. То, что объектив там в кофр не входит, я не так давно его купил, дополнительный, большой. Поэтому его пришлось запихать куда-то вот в эту сумку, в черную. То, что в рюкзак он, наверное, влез бы, но тоже с большим трудом. Короче, в этот раз я
Очень трудно решился, но не взял его. Меня снимаете? Нет, себя. Да тут вас не видно даже, посмотрите. Вот тут я. Вот так. Вот и сбил меня. Следующая остановка – авиационная. Осторожно, Слушайте, чтобы молоко... закрываются. Слушайте, чтобы молоко не испортилось, пришлось быстро себе делать кофе перед выбегом опять на автобус. Да что такое? Странно, он должен был здесь еще стоять 7 минут, по-моему. Короче, вот так по-деревенски сделал себе кофе с молоком в бутылке.